козленок, прекрасный белый козленок. Всегда бежал за пастушкой козленок, белый как белый козленок. Куда бы пастушка за стадом не шла, бежал за ней козленок. Все козлята в стаде шли перед ней, но бежал за ней козленок, белый как белый козленок. Стадо дошло до глубокого рва, пастушка за ней козленок. К ночи стадо дошло до глубокого рва, пастушка за ней козленок. Все козлята уснули у самого рва, только не белый козленок. Стадо спало, не спала лишь пастушка, не спал и белый козленок. Пастушка пришла к нему с хворостиной, встала над ним с хворостиной. «Теперь ты должен бежать впереди», — грозила она в хворостиной. «Как пойдут все козлята узким мостком, как пойду я за ними мелким шажком, как завоюсь за тебя, как глянусь на тебя, как пошатнусь, как сорвусь с мостка и за тебя на козленок, пойдешь впереди на козленок». Но утро настало, и стадо пошло, и бежал позади козленок. По узкому мосту стадо пошло, и бежал за пастушкой козленок. И пастушка его на том берегу отхлестала свои хворостины. Почти до крови она отхлестала козленка своих хворостины. Все козляты дошли до высокой горы, пастушка за ней козленок. К ночи козляты дошли за горы, пастушка до горы, а пастушка за ней козленок. Все козляты уснули, у самой горы не спал только белый козленок. Стадо спало, не спала лишь пастушка, не спал и белый козленок. Спала пастушка, к козленку пришла, палка грозила козленку. «Теперь ты должен бежать впереди», — грозила пастушка козленку. «Как пойдут все козляты вверх по горе, как пойду я за ними вверх по горе, как завоюсь за тебя, как клянусь на тебя, как пошатнусь, как сорвусь с горы за тебя, мой козленок, пойдешь впереди, мой козленок». Но утро настало, и стадо пошло и бежал позади козленка. Вверх по горе все стадо пошло и бежал за пастушкой козленка. И пастушка его на вершине горы избила палкой до крови, на самой вершине высокой горы избила козленка до крови. Стадо дошло до чужого села, пастушка за ней козленок. К ночи все козляты дошли до села, пастушка за ней козленок. Стадо уснуло у входа в село и спал только белый козленок. Стадо спало, не спала лишь пастушка, не спал и белый козленок. С ружьем пастушка к козленку пришла, ружьем грозила козленку. «Теперь ты должен бежать впереди», — грозила пастушка козленку. «Как пойдут все козляты чужим селом, как пойду я за ними чужим селом, как завоюсь за тебя, как глянусь на тебя, как пошатнусь, так как упаду посреди села, мой козленок, пойдешь впереди, мой козленок». Утро настало, и стадо пошло, и пошел впереди козленок. По чужому селу все стадо пошло, и в страхе пошел козленок. Испугавшись ручья, пошел впереди прекрасный белый козленок. Впереди пастушка чужим селом пошел и белый козленок. И упал посреди чужого села, и сломал себе ножку козленок. И лежал посреди чужого села, и от боли плакал козленок, прекрасный белый козленок. Пастушка пришла к нему с хворостиной, встала над ним с хворостиной. «Позволь мне нести тебя за плечами», — грозила она хворостиной. «Не бросай меня, не оставь меня, дай нести тебя, мой козленок. За плечами нести, мой козленок». Но только плакал козленок. Пастушка с палкой козленку пришла, палкой грозила козленку. «Позволь мне нести тебя на плечах», — просила она козленка. «Не бросай меня, не оставь меня, дай нести тебя, мой козленок. На плечах нести, мой козленок». Но только плакал козленок. Тогда пастушка пришла с ружьем, ружье навела от козленка. «Позволь мне нести тебя на руках», — она умоляла козленка. «Не бросай меня, не оставь меня, дай нести тебя, мой козленок. Мой прекрасный белый козленок». И тогда закричал козленок. «Отъебись уже от меня, Алена! Господи, да отъебись же ты уже от меня, Алена! Я привел к тебе до полста человек! Отъебись от меня, Алена! Я привел к той луже 50, блядь, с лишним человек за последние годы! Отъебись же ты от меня, Алена! Ради Бога! Но хотя бы ради Господа, Бога самого Всевышнего, Всесвятого, Всевидящего, но хотя бы ради Него! Отъебись ты уже от меня, наконец! Отъебись от меня, Алена! Отъебись от меня, наконец!» И пастушка тогда подняла ружье, навела его на козленка. Подняла пастушка к плечу ружье и навела его на козленка. Но слепыми стали глаза от слез, не попала она в козленка. Но слепыми стали руки от слез, не попала она в козленка. Половина козлят вокруг них полегла, но она не попала в козленка. Еще половина козлят полегла, но она не попала в козленка, в своего дорогого козленка. И тогда пастушка взяла козленка, как не кричал козленка. Подняла на плечи к себе козленка, как не кричал козленка. За плечами она понесла ружье, на плечах понесла козленка. Одного единственного своего понесла на плече козленка, кровинку свою, хворостинку свою, белого с красным козленка, белого с красным козленка.